Два современных боевых корабля с новейшими ракетными комплексами «Калибр НК» заступили на боевое дежурство в Севастополе. «Зеленый Дол» и «Серпухов» были построены для Черноморского флота на заводе в Татарстане. Сегодня на них были подняты андреевские флаги. Ранее аналогичные корабли были только у Каспийской флотилии. Именно они в начале октября приняли участие в антитеррористической операции, которую Россия по запросу Дамаска проводит в Сирии. По позициям боевиков были выпущены более 20 ракет. Пролетев 1500 километров, они уничтожили все намеченные цели – командные пункты, склады боеприпасов и тренировочные лагеря террористов.